все, что делают медики вот сейчас, это нужно называть героизмом на самом деле. Потому что несмотря на не всегда достаточные резервы, несмотря на какие-то перебои в чем-то, несмотря на проблемы бытовые, которые испытывают все граждане Украины сейчас, все медики изо дня в день делают свою работу, делают ее качественно и добиваются поставленных целей. Саша, Ярослав и в той палате один. Парень. Очень тяжелые ранения. Ранение мозга проникающее. Оперировали нейрохирурги ночью, удалили осколок из мозга. Провели. Обработку раны. Он будет теперь получать интенсивную терапию. Думаю, что должно все потихонечку начать выравниваться вот, тут у саши ранение глаза ранение конечности это осколочные ранение его привезли вчера без сознания аппарат дыхательный за него дышал сегодня утром он дышит сам уже разговаривает сказал что очень ждал когда уже он проснется наконец ну, вот, есть у нас конечно и очень тяжелые ребята вот, Олег это Критическое повреждение, вот, крайне тяжелое на сегодняшний день. Боремся, надеемся, но очень тяжелое ранение. На самом деле мы уже заметили с коллегами, что они по-другому выздоравливают. Вот я не, не зря так говорю. Они совсем по-другому переносят эти тяжелейшие ранения, тяжелейшую кровопотерю. Они восстанавливаются быстрее, они быстрее идут на поправку. Они откликаются на все лечение лучше, чем травмы бытовые и очень борются. Очень, очень важно для современной медицины есть несколько очень важных вещей. Вот на мой взгляд, первое это, конечно же, люди. Человеческий фактор он всегда стоит на первом месте. Они должны быть обучены, они должны быть тренированы они должны быть, конечно же, аргументированы каким-то образом. И морально, и материально, наверное, тоже люди имеют право быть аргументированы. Запомнились, это было три человека сразу. 10 мая к нам поступили в прошлом году. Запомнились хорошо. Это был первый, первый такой бой большой, когда пострадали солдаты украинские до сих пор не хочется верить в то что это надолго хочется верить в то что это быстро закончится но мы видим что несмотря на все договоренности на все обещания пока... все продолжается сложно это обозначить как это называется на самом деле кто-то говорит что это гражданская война кто-то говорит что это антитеррористическая операция мы выполняем свою работу и для нас важно то, что страдают люди, тяжело страдают, теряют здоровье, теряют жизни некоторые. И для нас, как для медиков, не важно, почему это происходит, от того, что взорвался автозаправка или от того, что происходит стрельба. Но в наше время, в наше... 21 век не может быть в Европе, в центре Европы. Не может быть таких событий, которые сейчас происходят. Это аномалия. Не было у нас таких раненых, которые не хотели жить. Наоборот, все хотят как можно быстрее восстановиться и просят их вернуть в строй максимально быстро. Все, что делается в ситуации опасной для жизни, счет идет на секунды, на минуты. И ошибка, задержка даже небольшая, она может ну, обусловить потом негативный результат. А выиграть время, это часто выиграть жизнь, победить, это сделать все вовремя. Наше кредо, наше, наше правило такое, мы боремся до последнего всегда. Мы никогда не прекращаем лечение пока бьется сердце и пока есть хоть маленькая надежда. Слезы горя сменяются слезами радости у родителей, у которых удалось спасти ребенка, к примеру. Или когда мы видим человека, у которого шансы остаться в живых были 1-2%, и потом через месяц, через два, через три он уходит своими ногами в нормальную жизнь. Вот это самое большое удовольствие от работы. Работа врача – это работа достойная. Как бы там ни было, как бы к этому, как как бы иногда не было горько от того, что недооценивает государство, например, или от того, что приходится работать не э, в таких условиях, как работают врачи в Европе или в Америке. Но я бы пожелал своим коллегам никогда в этом не разувериться и никогда не пожалеть о выборе этой профессии и всегда получать удовлетворение, с удовольствием идти на работу и с чувством вы, выполненного долга уходить домой, когда действительно ты можешь сказать, что Вернул кого-то с того света, это огромное удовлетворение от своей работы, от своих знаний, от своих умений, поэтому абсолютно осознанный выбор.